Перед вами книжка Миколы Морозова, его перша выдана книжка. История возникновения Апокалипсиса или Откровения в грозе и Бури. Это репринтное издание 1907 года. Сразу предупреждаю, читаю я по-русски язык оригинала, но свои добавления пояснения буду говорить по-украински. Значить, ми будемо читати 9 главу Апокаліпсису в перекладі Морозова із його поясненнями. Ось ці маленькі циферки це номера віршів, стіхов з 9 глави. Откровення. Все, що в дужках, в скобках, розрядним шрифтом або курсивом, це пояснення автора Морозова. І так, п'ятий ганець протрубил. Я увидел новий світоч грози, поверхшийся з неба на землю. Тут я від себе додам це тенденційний переклад морозова. Я спеціально заглядала в грецькі оригінали, александрійські синайські рукописи. Там стоїть слово астер, тобто упала з неба звізда, зірка. Морозов не хочет визнавати, что это зірка. В другом месте он прикладывает астер, как молниевидное светило. А тут светоч грозы. Он, этот светоч, владел ключом от источника морской бездны и получил свободу морская бездна. Обратите внимание, морская бездна. И задымилась, как дымом от огромной печи, в скобках от брызгов и всплесков. Я спробую, ось картинка, визуализовать. И дневной свет, и воздух помрачились от этого дыма. Так, примечание к слову дневной свет по-гречески стоит хелиос. По-гречески означает не только солнце, но метафорически употребляется и в смысле дневного света, а также и благополучия вообще. Конец этого примечания. Итак, дневной свет и воздух помрачились, и выходила из него на берег бесчисленная саранча в скобках морских валов. Теперь посмотрим на изображение саранчи. Ой, сарана, саранча по-русски. Ахрідес по-гречески. При досить розвиненій уяві фантазії можна уявити піну і бризки від хвиль, як політ з грай сарани. Повертаємося до тексту. Бісчислене саранча в скобках морських валов. Второе примічання. по гречески стоїть прямо Ахрідес. Саранча. как метафорическое выражение бесчисленности несущихся на берег морских волн. По-русски нельзя перевести иначе, чем сказал я, то есть бесчисленная саранча, потому что саранча у нас не имеет множественного числа. Конец примечания. И дано было ей могущество на море. Каким обладают скорпионы на суше? Пояснение. Волны неслись от созвездия скорпиона. Далее в тексте опять будет упоминание о этом созвездии скорпиона. От него направлялись волны. И было приказано, валам, не делать вреда ни травам, ни, травам, ни деревьям, ни какой-либо зелени на берегу. В скобках, так как они растут далеко от морского прибоя. А только тем, которые под вопросом подобно прибрежным валунам не имеют на своем челе печати божества и дана им власть не умерщвлять, а только истязать их в продолжении пяти месяцев в скобках пяти предстоящих бурных месяцев и пояснение октября, ноября, декабря, января и февраля. Третье примечание. По астрономическим вычислениям, гроза эта пронеслась над островом Патмосом 30 сентября 395 года. Про це я читала в предыдущих главах. Опять а пять месяцев следующих за сентябрем являются самыми бурными в Средиземном море. Конец примечания. А истязание их похоже на истязание скорпиона – когда он жалит человека в скобках ударом своего хвоста. В те дни люди под вопросом на море будут призывать смерть и не найдут ее. Ну, то есть штормить будет очень сильно, и все люди на море, моряки, будут призывать смерть от страха. Захотят умереть, но смерть убежит от них. По виду своему это саранча, добавлено, морских валов. Подобна коням снаряженим на війну. Зараз знову я спробую візуалізувати. Знову-таки людина з розвиненою фантазією може побачити в цьому, в цих хвилях образи коней, які скачуть. Тут же ми бачимо і світоч грози на небі. Їх голови увінчені. в скобках гребнями и добавлено как будто золотыми венцами, а лбы их как лбы людей, их гривы, то есть пены, развивались как волосы у женщин, а зубы их в скобках могучие, как у львов. Вот вторая картинка. Опять можно разглядеть, если хотите, очертания коней каких-то. Возвращаемся к тексту. На них были как бы стальные брони, в скобках, от металлического отблеска волн под грозовыми тучами. И шум их крыльев был как гром от колесниц когда множество коней скачут на войну. Ну, то есть шум моря, грозу эту, в шторм. Хвосты их, всплески волн, были как хвосты у скорпионов со стриями, в скобках на своих вершинах. Во все пять зимних месяцев дана была им власть наносить вред людям. Ну, то есть должно было штормить. И царствовал над ними, то есть направлял с горизонта на берег. Дух морской бездны, пояснение созвездия Скорпиона, это из астрологии, Скорпион, созвездие смерти, имя которому по-еврейски губитель, у нас Авадон, или Абадон по-еврейски, губитель. И примечание четвертое. вот этот же Авадон, гибель, уничтожение, это с иврита. А по-гречески «істребитель» і у нас написано Аполеон. Від себе додам, що Абадон Абадон євреї вважали, що це місце, де стираються, знищуються людські душі після смерті. Тобто ніякого ні раю, ні пекла, ні чистилища, ніяких реінкарнацій, переселень, а місце знищення. Destroyer. по-английски. Прошло это горе, и вот идут еще два новые бедствия. Шестой гонец грозы. Протрубил, я услышал голос, исходящий из четырех рогов золотого жертвенника. Так, что за жертвенник? Это созвездие на рисунке. Созвездие скорпиона и жертвенника вечером 30 сентября 395 года. Есть такое созвездие. У нас стоит в Новом Завете алтарь, но на самом деле там греческое слово, которым обозначалось созвездие соответственное, стоящее перед Богом, ну на небе. И он сказал шестому трубному гонцу освободи четырех посланников вот на рисунке бачите, 4 четыре, всех чотирьох ветров бури. И рисунок приведен. Земля по Кузьме індика Пловту 6 века с окружающей его реку океаном и 4 эолами властелинами ветров. Ось це саме изображение, але уже кольоровое. Я взяла из інтернету. Ось, что за четыре. Ангели вітрів. Це з давньогрецької міфології чотири еоли, чотири вітри. Западний вітер, зефір, східний. Вже не пам'ятаю, північний Борей. Називався Південний Еол, здається. Це з міфології грецької. Возвращаємося. Свободі чотирьох вітров бурі, удержуваємо їх. на востоке, над великой рекой Ефратом. И примечание. Ветер резко переменился на юго-восточный. О том, что эти посланники, восточные властелины, сказано прямо в главе 16-12 стихе Апокалипсиса. Дело в том, что в конце IV века Византийская империя подвергалась постоянным нападениям Приєфратських народов – армян, персов, арабів, сарацин. Конець примічання. Якщо взяти апокаліпсис, 12 й вірш, 16 глави, Шостий жангл вилив чашу свою на річку велику єфрат, і вода її висохла, щоб приготувати дорогу царям, які від схід сонця. Далее. Освободили четыре посланника, снаряженные на тот час, день, месяц и год, освободились для того, чтобы истребить третью часть людей. Число конного войска, то есть валов, было 200 миллионов. Я слышал это число и видел созерцательно. В волнах, засверкавших вдруг от лучей, проглянувшего между туч солнца. Садниковы и коней, имеющих на себе световые брони огненные, лиловые, желтые, как серо. Примечание, греческое слово, что означает серного цвета. Головы коней походили на головы львов, а из пасти их выходили огонь отраженных солнечных лучей, дым, брызгов, из серо-желтой мути. И от них, казалось мне, погибла третья часть людей, потому что сила этих коней заключалась в их пастях и хвостах. Посмотрим еще на одну фотографию штормового моря. Тут нечто похожее на какое-то животное. Хвосты же их извивались подобно змеям, а головами своими они наносили удары. Оставшиеся же люди, не умешая от этих бедствий, не раскаялись в делах рук своих и не перестали преклоняться перед духами умерших. Опять примечание греческое «даймонис». Духи умерших, гении-хранители, в демонов они превратились только в средние века – Конец примечания. Перед золотыми, медными, серебряными, каменными и деревянными изображениями, не могущих ни видеть, ни слышать, ни ходить, и не раскаялись ни в своих убийствах, ни в своих шарлатанствах, ни в безнравственности, ни в обманах своих. Кінець цієї главы. в наступному моему відео я планую прочитать 10 главу. Якщо вам цікаво было Прошу поставити лайк цьому відео. Хто не підписаний, запрошую підписатись на мій канал. Я читаю всі коментарі, мені дуже цікаво, крім того, вони допомагають просунути мої відео, мій канал в пошуку Ютубу. Ви бачите, що переглядів мало, підписників теж, а лайків ще менше. Ну, Напевно, тема не дуже цікава для загалу. На жаль. А пока что дякую за увагу.